przeciw sobie, co będzie, to będzie, ale zawsze wtedy powiem, że najbardziej. Какая же вы красота. Олечка, красота невероятная. Здравствуйте, меня зовут Стрюкова Маргарита, мне 8 лет, и я из города Челябинска. Такой у тебя суровый родной город, а ты посмотри, какая снежиночка сладенькая такая вообще. Ну, прости нас, пожалуйста. Я не прочувствовал, было совсем не понял, что за человек. Да, абсолютно было ощущение, что ты, знаешь, уже такая 13-14, знаешь, мадам лет. То есть, соответственно, совсем взрослая. А так и по энергетике, и по чистоте исполнения. Ты большая умница. Во-первых, конечно, маме большущий привет. Мама наверняка в вас так верит. И, я думаю, правильно делает, потому что вы, правда, крепкая. Мама здесь, рядом, приехала? Крепкая. Да. Ой, и не любит сейчас нас мама, я думаю, в стресс-руме, да? Не любит сильно, да, нас. Не любит, да, мама, мы простите. Все равно передаем ей привет. Передаем большой привет и большое спасибо за такую красоту, конечно. Да, и шлем просто по возможности мудрости родительской, чтобы вы понимали, я надеюсь, что жизнь не только из этого состоит, и в ней очень много разных различных поворотов. Я хочу, чтобы вы тоже так думали и абсолютно были в этом уверены. Потому что мне кажется, что вы действительно звездочка такая. Пока это мерцающее, но уже в скором времени... Будешь я думаю, сиять. Я думаю, станете, да, большой. Главное, все равно продолжай заниматься музыкой, потому что в тебе вот этот маленький музыкальный светлячок, огонечек этот, он есть, и его слышно, видно, и дай бог всего тебе самого хорошего. Ладно? Спасибо. А вообще, на каких еще языках ты пробовала петь? Я пою на цыганском, на английском, на русском, на украинском. А на цыганском можешь кусочек чего-нибудь? Да. Давай. На не цоха, на не гад, меки не мангею да, сервича ва палором, меки не мангею ром, батай, на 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 на. Удачи тебе! Ну вот смотри, зато мы с тобой попели, как хорошо, ты молодец, большая. Продолжай петь на разных языках, продолжай все разные жанры. Ты большая умничка, и хватит тебя красивой, мам, привет. Спасибо, дорогая, тебе хорошего будущего, да? Умничка!
Спасибо! Несу практически победительницу. Ты лучше всех спела вообще. Просто молодец. Просто настолько красиво и грамотно и талантливо зажгла и выглядела шикарно. Просто молодец. Спасибо. Плакать не будем, а? Нет. Абсолютно нечего. Мы тебя ждем. Год от года ты будешь только набирать, только крепнуть в своем таланте. Поэтому в любое время приходи, мы всегда здесь. Спасибо. Спасибо вам большое. Счастливо. До свидания. Хорошие девчонки, хорошие мальчишки. Прямо и фотографию мою сделали. Для меня, знаете, всегда победитель тот, кто делает мои фотографии. Это голос. Дети.